Викладачі та учні Косарської загальноосвітньої школи ваші облиски. В осінній день красивий, неповторний, нам хочеться сказати вчителі, що привітать приїхали вас святом веселі, щирі, добрі косарі. Нехай ведеться вам усюди. Вдома в школі лиш затишок поселиться в душі. Нехай мене біда вас стороною і святом дорогі учителі. На сцені колектив Косарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів з піснею, як у нас на Україні. І переказано словами. Здоров'я зничім всім вам від води й роси. Тож привітають вас зі сцени, ансамблю водограй, чарівні голоси. Грай, музико, грай! Вас вітає ансамбль водограй. Шинели у причала Как мальчишка ждет Завтра в рейсе Надо бы, пожалуй, капитану Отдохнуть сейчас Но, быть может, Подойдет к причалу Женщина с морщинками у глаз Только это сбудется Едва ли Поздно зажигаются огни И танцуют девушки В курзале. Ждут героев гриновских они А герою никого не надо. Думать он не может ни о ком, кроме женщины с печальными глазами и московским милым говорком. Отчего сгрустнулась в самом деле? Непонятно это ей самой. Женщина с тетрадками в портфеле едет на троллейбусе домой. В магазине делает покупки, дети, муж, забот полным-полно. Капитан в качающейся рубке Все забыл, наверное, давно. Да и помнить, что ночные доки, Рюх прибоя, мокрый парапет, Поцелуй до обморока глубокий, И ее испуганная нет. Спросит сын, с тобою все в порядке? Скажет, дочь, ты странная у нас, Проверяет школьные тетрадки, Женщина с морщинками у глаз улыбнется детям через силу, а морщинки возле глаз видней. Неужели это правда было? Неужели это было с ней? Письменные орудия возлетали ансамбль свиница.